на нас придет, то тут может задохнуться. Это все порох, гарь. Ну как громыхнуло. У нас там тоже очень нормально, а там вообще копоть. Кошмар. А я сегодня только с приема психотерапевта, прикиньте. Я сегодня только на приеме был. И уже повторно. Вот, вы понимаете, как лето вот происходит. Кошмар. Все. Кошмар. Вот как лето у нас происходит такая ерунда. Я веду трансляцию, конечно, но знаете, я долго вести трансляцию не смогу, потому что, сами понимаете, все, упремся. 16 мая сегодня. Надо подальше уходить. Кошмар. Еще не пью таблетки сегодня. О, нифига, хлопки.